У п'ятницю у сьомій школі проводився показовий день цивільного захисту за участю еменсників, педагогів і школярів. Як усе відбувалося? Дивіться, далі без коментарів. Учні початкових класів та педагогічні працівники евакуйовані з школи в повному складі. Учні в першу класів негайно евакуювати за маршрутом до першої школи. Больше всего понравилось, как ребят вызывали и давали тушить пожар, как спасали человека. Если бы пришлось, то я была бы готова. Собираемся поступать на на мчсников, на пожарников. Нам очень очень понравилось. Когда воду лили с третьего этажа. Облили, мокрые стояли. Хорошо все. С окна как выпускали поток воды. Надеемся, что то, что мы показали, осталось ну, понимание детей. Они еще раз обратят внимание, что попадать в зону возможного пожара – это опасно для жизни. Запомнили те рекомендации, которые мы даем. Ну а касательно нахождения безопасности в школе, то администрации как бы, вопросов нет. Достаточно быстро организовано покинули помещение школы. Closed